Они решали вопрос, связанный с перераспределением собственности. Я даже покажу, как в мовном питании этот вопрос тоже стоит. Это просто из-за перераспределения ресурсов используют украинский язык, а больше никак. Он не нужен никому. Его нету. Его используют как ширму, как инструмент. Желание перераспределить, как я уже сказал, экономические активы. И, соответственно, сфокусировать ненависть, градус внимания общества на вот этих вот иных, коими представляли еврейскую часть Германии, еврейское население Германии, для того, чтобы, для того, чтобы собственно говоря, лучше управлять. И вот эта вся ситуация, она по поводу управления и у нас, и по поводу распределения активов в том числе, перераспределения сфер влияния, потому что Зараз ми дізнаємося навіщо взагалі існує українська мова. Українська мова існує винятково для того, щоб деребанити бізнеси і переводити їх під свою сферу впливу. У Романенка є інсайди. Легко, наприклад, на ті таку фігуру, як Олександра Ткаченко. вдруг починає толкати ці закони, і К після дев'ятнадцятого году і починає це все ограничувати. И мне рассказали, что на самом деле за этим стоял или стоит, возможно и стоит, вопросы, связанные с перераспределением в сфер влияния внутри группы 1 плюс 1. И вообще, тут, короче, ну, она является продолжением большевистской линии, потому что все ну, все это делали большевики, только разница между большевиками и там, условным Сталиным и условным там Ткаченко патураевым как бы там, да, она заключается в том, что у Сталина была идея, опирающаяся на марксизм по поводу построения коммунизма, то есть глобальная планетарная идея, вот ради которой в топку они бросили там десятки миллионов человек миллионы там погибли, миллионы отсидели в ГУЛАГе, миллионы потом погибли в ходе Второй мировой войны. Але у Сталина была идея, вы понимаете? Вот этот Ткаченко безидейный, просто дерьбанит рынок. Не до Сталина, вы понимаете? У Сталина там, конечно, миллионы погибли, миллионы были в ГУЛАГе, но там же ж была идея, они, они строили с идеей, с мыслью, ну, я не брошу, он это говорит. Ну, собственно, они в этом направлении двигались, а по ходу э, решали задачи там, стратегического характера. То есть строили новое образование, потому что образование необходимо было для того, чтобы строить оружие. Оружие нужно было для того, чтобы завоевывать мир. А для этого нужна была диверсифицированная экономика. Для этого нужно было э, разрабатывать технологии, воровать технологии, э, значит заключать союзы, союзы. І він там перераховує перераховує дві хвилини, перераховує, що хорошого зробив Сталін. і бачите, у нього в позитивній характеристиці ворога технології. Ну, ну, в принципі, так. Да. Якщо ти адепт русського міра, то, звісно, хорошо украсти це теж достоинство. Ну, одним словом, і він, протиставляючи Сталину, ну погибло там мільйони людей в Гулагі, там ще там, мільйони умерли, ну це не важно. Важно, що Сталін робив ідею, а от, от, от Ткаченко. З другої сторони, ми это вот убожество. Оце убожество ми вміємо. І він зводить все, всю Україну, українську ідентичність, українську культуру, український інфопростір, український культурний простір, українські ідеї, українську науку. Він це зводить до фігури Ткаченка, який там щось не Я навіть не сумніваюся, що він тіребаніт, і говорить: українське ширма. І переконує в цьому ту аудиторію, яка ну, типу, на повному серйозі я не знаю, хто готовий це слухати регулярно. Ні. У Риманінка є дуже хороші думки, від яких можна відштовхнутися і далі їх розкручувати. Як і, ну, наприклад, Алхім, коли говорить, я слухаю саму себе, це, ну, це хороша історія, це хороша гра, через яку вона проєднує свою аудиторію, яка говорить, я не хочу. От, алхім говорить, я не хочу прогинатися. І це зрозуміла логіка. Вона не хоче прогинатися, і ті, хто не хочуть прогинатися, теж до неї приєднують такі ми не будемо з тобою пригинатися. Тобто міфологія вона себе класно придумає. Але при цьому, ну, наприклад, ще іще коротенький історичний екскурс від Юрія Романенка. Ну, ми так от як би до самокастріруємося до того що ну, просто окажемся в ситуации, как наши предки оказались в 1932-1933 году, когда в 1917-1920 году фыркали как бы там, и здравый смысл просто игнорировали. Базовые потребности, базовые потребности человека Игнорировали и находились в каких-то фантазиях, опять-таки тоже по поводу языка, по поводу культуры, там, да, думали, что э, отсутствие хлеба на столе заменят, можно заменить мову. Да. Выявляет отсутствие хлеба в 1932 33 году в Украине, оно же объясняется тем, что просто украинское руководство... Рішила, що мова все замінить. Блять, ну ти настільки прям, ти от прям настільки, ти настільки. Ну, тобто, грубо кажучи, я вам перекладу нормальною мовою. Типа, а, русские хотіли знищити українців, тому що вони не знищувалися, і винищували їх голодомором. Що говорить Юрій Романенко? Ну, так правильно, що їх вони же, вот это вот за український язик, держались. думали, что вместо хлеба их нагадуя Не нагадувала. И вот Юра Романенко через 100 років нам это рассказывает в интернете. И при этом говорит, что мовный талибан и мовная инквизиция настолько сильны, что свобод больше нет. Когда начинает вот эта, вот, вот эта мовная инквизиция, которая начинает бегать значит, за людьми и рассказывать, кто там что должен слушать и что, и что, они должны вычеркнуть, то ну, они просто потеряют берега, поскольку ну, я как бы вот задаю себе вопрос, а что у нас еще осталось, ну какие вот у нас еще свободы, ну они остались и как быстро они закончатся. Які у нас ще свобода стаєш? Ну, от Романка розповідає нам історію, що Голодомор, тому що українська мова. Вот. Не трималась би за українську мову і за свою ідентичність, то може би Голодомора не було, А так вирішили, що мова нагадує. До речі, Романенка дуже часто був у Наташі Масичук в гостях. Я не знаю, коли останній раз. Я до Наташі не заходжу. Наташа, я розумію, що вона дуже за мною сумує, що вона навіть цього. Е із дома два хуя запросила для того, щоб нарешті потрапити знову на Рагулі, тому що просмотри падають, і така думаю: ну може, хоч так, ну може, хоч бичить цепінь, мене огляне, і хтось зверне знову увагу на мій контент. Ну Наташа все, ну Наташа все.